Отлично. Very good male expression. Good parallel lines in the Хорошие параллельные линии головы и морды. has he's not straight in his back. Но спина у него не прямая. He has a long but deep cross. У него длинный, но скошенный. His rib cage is deep enough, Она в глубину хорошо развита, but it's thin in its lower part. но она вот в нижней части узкая. He had good harmonious, good angels with a good harmony. Хорошие углы и гармоничность. Yes. Very good bones Очень хорошие кости. and another very good coat, Очень feathering. хорошая шерсть, очесы. Yeah. And he mows. He covers a lot of ground when he mows, Двигается хорошими широкими движениями, but he is a little bit too но немножечко он вот in the front. зажат спереди. Yeah. To tighten the front. Yeah, too tight in the Да, front, зажат немного спереди. and it depends on the А это зависит от rib cage. Yeah. Yes. Well,